Ну и в начале Киев украинские радикалы воспользовались временным перемирием и захватили Министерство аграрной политики. Это здание находится на Крещатике в 100 метрах от Майдана. Журналистам захват объяснили необходимостью обогреться, однако позже стало известно, что в министерстве разместятся боевики. По словам самих захватчиков, группа, которая будет выполнять функции вооруженных сил, радикалы постепенно захватывают все новые территории в центре Киева. Баррикады выросли на Крещатике и на Институтской улице, которая идет параллельно улице Грушевского. Там тоже сейчас строят укрепления. Милиция, верная договоренностям о перемирии, не вмешивается. Однако на Институтскую подтягиваются дополнительные силы, чтобы в случае необходимости помешать захвату правительственного квартала. Радикалы захватывают здания органов власти не только в Киеве, в нескольких западных областях. Агрессивная толпа заняла местные администрации и возводит на подступах баррикады. Подробности в репортаже нашего собственного корреспондента на Украине Александра Балицкого. В костре Майдана горят уже регионы. Молодчики в масках со знаменами бандеровской свободы захватывают облсовет в Ровно и уже возводят перед ним баррикады. В Тернополе и Житомире несколько сотен радикалов осаждают местные мэрии. Львовский облсовет пал первым. Когда националисты ворвались в холл, милиция даже не сопротивлялась. Выгнав губернатора Сала из кабинета, погромщики вывели его на улицу и потребовали написать заявление об отставке. Правда, позже губернатор попросил считать его же заявление недействительным, потому что писал его под угрозой физической расправы. Администрацию в Черкасах милиционеры отбили, но чтобы навести порядок, ушло несколько часов. Перед этим экстремисты в масках и с арматурой выбили в здании все стекла, закидали первый этаж фаерами и дымовыми шашками. Боевиков пытались отогнать водой из бронспойтов, но это их только веселило. Маховик майданного экстремизма закрутился настолько, что остановить его теперь почти невозможно. Объявленное перемирие очень условно и слишком зыбко. Здесь на баррикадах это чувствуется особенно. Минимальный набор экстремистов, булыжник и коктейль с зажигательной смесью. Малейшая искра и рванет снова. 5 часов, что продолжались переговоры Януковича с лидерами оппозиции, радикалы на улице Грушевского не теряли времени даром. Мешки со снегом и мусором, рекламные конструкции, да вообще все, что попадается под руку, идет на строительство новых баррикад. Уличные бойцы с дубинами разочарованы. Власть продемонстрировала готовность к компромиссам. Например, отпустить задержанных зачинщиков беспорядков, если, конечно, радикалы уйдут с улицы Грушевского. Готовность исполнить эти договоренности подтвердили и в МВД, и в Генпрокуратуре. Однако оппозиционерам этого, видимо, кажется мало. В окружении ретивых молодчиков Кличко бежит к трибуне, а улица все пытается разглядеть на баррикадах Яценюка. Вся Україна чула, коли Арсеній Яценюк сказав: "Я сьогодні, після того, як, значить, це все сталося, я завтра готовий зняти шапку і піти під кулі з мітингувальниками". Де цей Сеня? Де він? Яценюк, впрочем, был, правда, не там, где обещал, но снова призвал к наступлению. Между тем, в результате киевских погромов с обеих сторон раненых уже за 4 сотни. Милиция официально подтвердила гибель 2 участников беспорядков. В штабе оппозиции в этом обвинили силовиков. Но вот результаты экспертизы говорят об обратном. Смертельные ранения огнестрельные, а боевое оружие правоохранители не применяли. Судмедэксперты сказали, что пуля, которая прошила сердце и задела аорту, и 3 ранения, которые привели к последующей смерти, осуществлены охотничьим гладкоствольным оружием. Стреляли картечью. Сложность еще и в том, что договариваться оппозиция не умеет, а погромы в центре столицы экстремизмом не считает. Сегодня утром радикалы захватили на Крещатике еще одно здание – Министерство аграрной политики. Александр Балицкий, Максим Гриневич, Леонид Замчинский, Мадина Тимиряева. Вести из Киева.